Вітаємо вас на Дніпропетровському державному, в ефірі Час парад. Незважаючи на так зване перемир'я військовим у зоні АТО, дуже необхідна допомога. Тож, яка саме, сьогодні говоримо у першій частині нашої програми. А у другій, як завжди, цікавий і корисний майстер-клас, будемо готуватися до великодніх свят. Тож залишайтеся з нами, а ми починаємо. У нас у студії волонтер Артем Пархоменко, представник благодійного фонду Повернися живим. Доброго дня, Артем. Доброго дня. Чим займається ваш фонд і коли саме почалася діяльність благодійна? Діяльність фонду почалася в місяці. З початком військових дій на Сході, так? Практично. Вони почалися в апрелі, ну, вот, в місяці почалася діяльність. Основне направлення армії прибори ночного бачення і тепловізори. Це те найобхідніше, що потрібно хлопцям. Це то, що спасає життя кожен день ребята, на передову. Але це є найкоштовніше, так? І да. дуже важко, мабуть, зібрати кошти, які акції ви проводили, кому вже ви допомогли. Ну, Помощ, допомагаємо. всем частям армии, то есть независимо от какой-то бригады или подразделения. Вот. И эта помощь прежде всего направлена бойцам на передовой. Те, которые находятся на передовой, им это наиболее необходимо. Стоимость приборов высока, поэтому их нельзя купить так легко, как там, бронежилет, каску. Вот. Поэтому мы помогаем этим, считая то, что это действительно спасает жизнь. Как вы отримаете информацию, что в какой-то части в зоне АТО необходима какая-то отдельная помощь? На сегодняшний день подразделения воинские имеют связь с нашим киевским офисом. Они звонят, они оставляют заявку девочки уже по этой заявке ориентируются, насколько она актуальна, насколько она необходима. На месте наши ребята выезжают, смотрят действительно, да, это нужно, и передается им все оборудование необходимое. Даже важно, что ваш фонд имеет окремі акти, так, ви дуже слідкуєте за тим, куди йдуть кошти, що є необхідним для людей, які жертвують. От розкажіть саме про цей аспект так, діяльності. Так, це дуже важливо, це потрібно для тих людей, я думаю, це більше робиться для людей, які допомагають. Щоб людина один раз, який допомог через наш фонд армії, щоб у нього було життя, щоб у нього був якийсь порив, це робити постійно. То есть для этого есть очень прозрачная бухгалтерия. В режиме онлайн можно увидеть на сайте, сколько денег потрачено, сколько денег пришло. И акты, самое важное, это акты, по которым передается все оборудование. Потому что тепловизоры все идут номерные. С 60-го тепловизора мы их стали гравировать. И они передаются не, не какому-то человеку, который там на передовой, а непосредственно на баланс части. Поэтому, когда происходит ротация, то ну, уже сложно и невозможно этот тепловизор, ну, условно говоря, забрать домой. Иногда были выпадки, когда хлопцы забирали с собой и привозили, когда вернулись. Мы мы это делаем для того, чтобы этих случаев не было. Без же. Поэтому... Хочете. Да. То есть этот, этот принадлежит Збройним силам, і вони вже їм розпоряджаються далі самі. Ви сказали, придбано вже більше 60 тепловізорів, Нет, так? З 60-го їх почали гравірувати. На сьогоднішній день їх приобретено вже около 300. Звідки кошти? Як ви збираєте ці кошти? Я розумію, що є картка, на яку люди можуть пожертвувати. Які ще акції по збору коштів ви проводите? Самый главный помощник это Facebook. В нем люди видят постоянно, что мы делаем. Человек может зайти на страничку, увидеть, вот он, условно говоря, потратил 100 гривен. 13 часов он эти деньги перевел на карту. Он видит, что эти деньги действительно зашли. Рядом он видит, что эти деньги куда потрачены. Вот. А откуда собираются деньги? Это помощь людям. Вот помощь людей всех, кто 100 гривен, кто 50. Есть крупные спонсоры, которые несколько тысяч долларов ежемесячно помогают. Есть те, которые помогли один раз, они это делают постоянно. Вот отсюда и деньги. Сейчас тревает так званое перемирие. Чи погиршилась ситуация с сбором коштів? Да, конечно. То есть, ну, есть такое дело, то есть некоторые дни несколько раз упали поступления. Это действительно людям кажется, что это перемирие, но ну, оно относительное. Но вот мы считаем, что это время, которое мы должны максимально использовать для того, чтобы в первую очередь вот сейчас можно помочь отремонтировать технику, что мы в общем-то и делаем. Вот опять же, можно приобретать, и мы это тоже делаем постоянно на склад тепловизоры. Потому что перемирие это очень относительное и... Неведомо, когда она закончится, на да. жаль. Ну, на жаль, может очень скоро закончится, как это будет, мы не знаем. Но мы должны быть к этому готовы. Вы ездите в зону АТО и вы спілкуетесь с хлопцами, которые там находятся. Какие их настрои, как они налаштованы? Ну, у них у всех Настроєння одно. Победа буде за нами, ми Все. Там немає других настроєн, там просто не можуть знаходитися люди з іншим настроєнням. Там, там тільки такі. А люди, мабуть, просто вже звикли до війни. Чи як ви гадаєте, чому перестали жертвувати кошти? Звикли до війни або просто складна така скрутна ситуація фінансова у людей. Ну конечно же, да. Ситуация, которая у нас есть в Украине, она действительно сложная. Людям сложно жить, там все эти коммунальные услуги, там просто, просто продукты питания. Конечно, людям сложно. Вот. Ну а почему уменьшилось? Перемирие, да, как-то как-то успокаивает людей. Совершенно необоснованно успокаивает. Вот. Ну, с другой стороны, мы надеемся, что есть, придут люди новые, которые, которые вот сегодня могут изменить ход, ход событий, которые у нас есть. У них есть эта возможность сделать в любую минуту. Они своей помощью именно могут это помочь в этом. Это просто вот совесть, которая у кого-то проснулась раньше, у кого-то она проснется чуть позже. Мы надеемся, что в конечном итоге это произойдет со всеми. Что за раз наиболее Зараз нас дивляться багато глядачів, і гадаю, що кожен зможе допомогти, окрім грошей, що ще потрібно військовим. Яка зараз ситуація? Можливо, продукти харчування? Чи можна звернутися до вашої організації і передати щось? Mm. Продукти питання на сьогоднішній день, слава Богу, этот вопрос закрит. І є частини, які... принципиально их уже просто не могут брать. Есть части, которые продукты питания уже передают населению, которое рядом с ними. То есть этот вопрос, слава богу, закрыт. То, что нужно, если бы денег было много, да, первое это тепловизоры. Это действительно необходимо. Вот я как сказал, мы их приобрели 300. Для того, чтобы их закрыть, вот все блокпосты, закрыть те, которые находятся в охранении артиллерии и для разведывательных групп. Нужно около тысячи штук. Вот сколько не хватает, еще 700. Второе, то, что нужно, это современные средства связи. Потому что если нет средств связи, то очень сложно координировать боевые действия. Третье это высокоточное стрелковое оружие, опять же с тепловизионными прицелами. Потому что то что увидели в тепловизор противника, этого недостаточно, его нужно. Знаешь, куда это? Так? Знаешь, куда это? Вот. Ну, артиллерия. То есть это тоже есть потребности, которые вот сейчас ребята делают эти разработки, внедряют их, то есть. Высокоточная артиллерия по планшетам, когда они могут под, по координатам вести прицельный огонь практически стопроцентным попаданием. Вот Дальномеры. Это тоже для артиллерии. Без этого им очень сложно. Вот потребностей очень много. Главное, что перераховывали кошты и помогали, потому что каждая гривня может справедливо спасать жизнь. На самом деле так и есть. Это действительно, каждая гривна... вона спасає чоловічну життя. Щодо проєктів, які діють у вашому благодійному фонді. Перше – це ремонт техніки. Так ми вже про це говорили. Чи потрібна якась допомога у цій сфері? Можливо, вам потрібні кваліфіковані люди? Це те, що зараз ми виконуємо. Ми дійсно ремонтуємо техніку для 95-ї аеромобільної бригади. І просто ми стараємося по максимуму використовувати це перемир'я. Это действительно сейчас появилась такая возможность, мы ремонтируем их БТРы. Вот. Люди есть квалифицированные, есть люди, которые могут нам помогать. Все, все, что, все, что нам нужно, это помогать средствами для этого. В Фейсбуке это видно. Сейчас мы приобрели 50 колес для БТР, и сейчас у нас стоит около 10 двигателей на ремонте. Вот то, что мы делаем вот сейчас. Какие еще проекты действуют в рамках фонда? Чем, возможно, плануются какие-то проекты? Ну вот... не два например. те, которые мы вот планируем, это есть такие разработки, то, что мы вот сейчас пытаемся внедрить, это проекты по беспилотникам. То есть для этого нужна э, квалификация персонал, люди, которые могут это э, во-первых, технически реализовать, а потом практически с этим работать. Вот сейчас мы над этим работаем, потому что это тоже очень важно. Это Все это спасает человеческие жизни. И снова же, таки, деньги на беспилотники. Конечно. Также это самое необходимое. Конечно. Ваш благотворительный фонд также помогал в аэропорту так, нашим киборгам. Расскажите немного про это, какая была допомога и... І... Может быть, вы врятували вертевал этой которые оставшегося живым? Какую помощь вы им надали? Помощь была в первую очередь это тепловизоры, это в первую очередь. А потом им приобрели две высокоточные винтовки с тепловизионным прицелом. Вот после их приобретения им стало там вот они почувствовали вот как было день Больше до и день после. Так? более комфортно. И всем остальным текущим то, что всегда. Техника, техника, оборудование. То есть все, ребятам этим помогали вот, реально чем могли. Абсолютно все, что, все потребности, которые они, то, что мы можем выполнить, по их заявкам выполнялось все. Вот они были обеспечены тепловизорами, ну, слава Богу, наша родина дает патроны. Ми всем вже скоро буде нова хвиля мобілізації. І який зараз стан? От хлопці прийдуть нові, вони поїдуть на схід. Чи більш вони забезпечені вже, ніж ті, що поїхали додому після ротації? Звичайно, четверта волна мобілізації принципіально відбувається від от першої. потому что в первое, ну, условно говоря, с повесткой ехали на фронт. На сегодняшний день вот, она важна прежде всего тем, что те ребята, которые в марте прошлого года пришли на войну, они могут, они могут уйти хоть домой. Вот это самое главное, для чего это делается. А те ребята, которые идут на четвертую волну мобилизации, они не едут сразу на фронт, естественно. То есть происходит целая процедура, которая, в общем-то, является самой, наверное, правильной. То есть они сначала становятся на учет-военкомат, потом они проходят медкомиссию. Если они проходят медкомиссию успешно, их отправляют на учение. Это происходит, допустим, месяц-полтора, и потом только они попадают в воинское расположение своей части. И не факт, что они оттуда, они оттуда уже будут только по потребности ехать в зону АТО. Поэтому, естественно, это была мобилизация важна, она принципиально отличается в лучшую сторону от первой волны мобилизации. И лишь квалифицированные кадры отправляются именно в зону боевых действий? вот ну, за то время э, в частинах, за то время подготовки, вот они все становятся уже более-менее квалифицированными. И когда да, за вдяки волонтерам, они имеют уже оснащение какое-то? Ну, в, этот, в эту волну мобилизации уже слава богу, государство, государство более-менее обеспечивает. Нет той проблемы с бронежилетами, вот, с касками, то, которое было. Вот, то есть до момента, когда они попадут в зону АТО, они будут уже всем необходимым обеспечены. Но все же таки волонтеры играют не последнюю роль, и благодаря волонтерам очень много всего вы передаете нашим хлопцам. волонтеры делает ту часть работы, которую государство не может по каким-то причинам сделать. Вот те же самые тепловизоры, почему изначально это был основной приоритет. Если у нас в сбройных силах по норме их не должно быть, то их ни одного и нет. Все, их никто ни на каких тендерах не купит, пока они там не появятся где-то на каких-то бумагах. А время идет, и ребята воюют, и Допомога необхідна ну, зараз, а вчора. не колись. Дуже дякуємо за вашу діяльність, вашому благодійному фонду та окремо вам за те, що ви допомагаєте тим людям, які, яким дуже потрібна ця допомога. У вас є час звернутися до наших глядачів і ще раз наголосити, наскільки потрібна кожна гривня, наскільки кожна людина може врятувати життя наших героїв. Будь ласка, я хочу поблагодарити. всех тех, кто помогает действительно нашей армии, всем тем, кто хочет, чтобы победа наступила как можно раньше. И хочу призвать, не оставайтесь в стороне от этой войны. Если вы не можете помочь деньгами, эта помощь может быть любой. То есть можно вплоть до того, что там... Можно в больнице Мечникова рядом с бойцом дежурить ночью, это им очень поможет можно плести маскировочные халаты, если нет. То есть, если вот любую возможность используйте для того, чтобы вы каждый прожитый день понимали, что вы сделали какой-то шаг для того, чтобы мы были ближе к победе. Спасибо вам. И вам также дякуємо. Назва вашего благодейного фонда говорит сама за себя. Нашим військовим можем сказать еще одно. Повертайтесь живыми. Бо все ждут их, ждут... Справді живими, здоровими, і я гадаю, що кожен з нас має зробити хоч щось, щоб справді приблизити і перемогу і допомогти нашим героям. Перша частина нашого ефіру добігла кінця. Нагадую, що в нас сьогодні в гостях був волонтер Артем Пархоменко. Тож звертайтеся, не будьте байдужими. Прямо зараз для вас сюжет вже зовсім на іншу тему. Він для жінок і наш косметолог дасть корисні поради, бо зараз весна, і треба вже приводити себе до ладу. А далі майстер-клас.